Всем привет! С вами Пауль, и я хочу показать вам мой механический камин. Как же он строится? Давайте вам покажу. Видите, при помощи одного рычага строится механизм очень легкий. Вот так. Сейчас берем вот тут. Так, ну все, давайте. Вот для постройки вам понадобится огниво, любой блок, адский камень, липкий поршень, раздатчик, рычаг и красная пыль. Так, я там сделала с кварцем. Так, делаем вот такую фигню. Так, делаем вот так. Вот. Нет, не получится, надо вот, чтобы так. Сначала делаем вот так, но не получилось. Так, тут заделаем вот. Так, ну, механизм очень легкий. Делаем вот так. Нет, еще нам понадобится красный факел. Вот, нет, вот сюда, вот сюда. Так, при помощи шифта проводим вот так. Так, поставим пока тут рычаг. Так, потом делаем вот так и проводим вот. Стоп, что-то у меня не получается. Понял. Вот все, понял. Надо вот тут делать. Стоп, извините. Вот, надо это отсюда делать. Вот так. Вот, все. Вот, все. Ну, и давайте положим вот сюда огниво. И все. Надеюсь, давайте еще одно. Огниво можно угодно сколько хочешь. Оно тратится и все, очень медленно. Вот. И вот, видите, все, механизм готов. Ну, в следующем выпуске мой друг выложит, как построить фейерверк. Всем удачи, всем пока. Всем пока. Ставьте лайки. И подписывайтесь на канал. Всем пока.